Мы сейчас первый раз, вот, мы, мы знакомы один день, мы сейчас сели, записываем какое-то там интервью, вопрос-ответ и стараемся что-то там донести и не боимся и не стесняемся. Мы просто над собой как бы, делаем легкое усилие, потому что нам эта ситуация, первая некомфортно, мы себя чувствуем на каком-то уровне. Вот ловите лайфхак, если вы стесняетесь других людей. Представьте, что других людей просто не существует. Что да, вы находитесь да. в матрице, или что вам снится сон, допустим. Или просто вот вы в матрице находитесь, и все вокруг люди, на самом деле их не существует. А если их не существует, то и не существует их мнение о вас. То есть вы паритесь о том, чего нет. И на самом деле не важно, существуют эти люди или нет. Ну вот. Просто представьте себе, когда вы куда-то... Допустим, кто-то человек заходит, да? Вот вы что-то о нем думаете, да нет, вы ничего не думаете, вы всегда зациклены на том, какое впечатление вы производите. А что вас подумают другие? А другие у вас ничего не думают, зачастую. Каждый человек занят своими проблемами, ничего на других людях не думает и не считает. Сто процентов. А даже если что-то считают, какая, какая разница? разница?